Вы не поверите, какую сделку мы провернули. Летом купили убитую двушку 50 метров за 8,9 миллионов в старом кирпичном доме. Но мы увидели потенциал, закатали рукава и за 2,5 месяца и 1 миллион 700 тысяч превратили ее в конфетку. Угадайте, за сколько продали? За 7 дней и 12,2 миллиона. Чистая прибыль составила 1,2 миллиона рублей. И это всего лишь за 4 месяца работы. Думаете, это везение? Нет, это опыт и стратегия. Хотите узнать, как мы это сделали? Как находим такие объекты, как планируем ремонт, чтобы максимально поднять цену? Подписывайтесь. Тут о флиппинге, ремонтах и инвестициях.